Речь. Ну, я имею в виду, Миша должен сказать речь. Не слово речь, а сказать, где мы находимся. На корабле. Что за корабль? Корабль? Ну мы скоро вообще-то поплывем. Ну, мы даже не знаем, что. А куда мы приехали? Мы приехали в Самару. К кому мы приехали в А Самару? вот там, ну, Диме, а там еще один корабль. И там, да, еще где-то корабль. Вот на таком дебаркадере поплывем. Да, ну. Ну ты где сейчас? В Самаре. Не залазь там. А еще, смотри, какой, там такой корабль, смотри. Ага. Мы будем плыть. Сейчас будем плыть. Сейчас ты сядешь, и мы поплывем. Да, Дима. Ага. Самарский речной вокзал. Сейчас поплывем. Поплыли, можно сказать. То, что Миша наяривает. Чего? А Дима что делает? Дима смотрит. Ну вот, сегодня пятница, 2 августа, а мы тут снимаем. Вот. И поэтому мы поехали в Самару покататься на корабле. А еще сердце Гагарина, а вот а еще это как он называется? Покататься на метре быстрее. Да, вот так. Всем пока! Да?
пошли за день. Пошли так наверх. На день пошли. Пошли. А может так? Меня куда? У тебя живот болит? Нет. У меня болит. Ничего теперь. Папа, так это же оборот круга. Оборот круга. Да. Круга. Типа того. Куда? Разворачиваемся теперь. Отплыли обратно. Ну вот, заканчивается наша прогулка на теплоходе. Небольшой круиз по Волге матушке. С погодой не повезло, но хотя бы дождя не было. Да. В принципе, прикольно. Такой старый теплоход с советского времени. Ну, Самара красивая, конечно, с Волги. Красивые дома. Дорогие. Сейчас поедем в метро кататься. Миша, говори пока.